Здравствуйте! Тема музыкального домашнего задания «Ветер перемен». И поэтому к этому конкурсу мы решили кардинально поменяться. Вы спросите, почему азиаты? Ну а чего ждать-то? Итак, поехали! Фристайла! Rock the microphone straight for the top of my dome. Freestyler. Rock the microphone, carry-on, beat the freestyler. I got to go on and go on. You know I got to blow on. Select the on the radio, play us, cause the friendly for all song. But that's not it, so hold on. Tight is the rock, the mark, the rocket, hugely mark. It's in the synchronize, so with the analyze up, synthesize the session. Let me be a lesson question. You carry protection, now where I can't go on like Celine Dion. Come a chameleon, yeah! Если вы думаете, что сейчас выйдут настоящие Раисы, то вы ошибаетесь. Продолжим. Freestyler. Rock the microphone, carry-on. Че, опять что ли? I got to throw on and go on. You know I got to flow on. Select the on the radio, play up. Cause the friendly for all song, but that's not it, so hold on. Tight is the rock, the mark, the record, use me back. It's in the synchronize, so with the analyze up, and divide the session. Let me be a lesson question. You carry protection, now where I can't go on like Celine Dion. Come a chameleon, yeah! Ну что, сколько времени прошло? Минута 40. Мало. Фристайла! Танцуй, пока молодая, девочка моя. Танцуй, танцуй, пока молодая. Танцуй, пока молодая. Девочки, где вы ходите? Мы вообще не выводим, как дуры здесь. Да мы с девчонками из местного тюза в карты на раздевание играли. Что-то им карта вообще не пошла. Наверное, в любви повезет. Конечно, они же голые домой пошли. Ой, ладно, девчонки, спасибо. Дальше мы сами. Эх, и ветер перемен, так и ветер перемен. А я никуда не пойду. Я, оказывается, артистка, меня вон зал полюбил. Так, девочки, по отработанной схеме. Ой, вставай, иди отсюда, не мешай. Вы что, с ума сошли? Вы зачем ее подожгли? Наша стихия не огонь, воздух. Идите, готовьтесь, мама объявит. Команда КВН Раисы совместно с телекомпанией «Вид» представляет. Ветер перемен добрался до Простоквашино. Всех мужиков как ветром сдуло. Кошка, собака и тетя Люба. Неправильно ты, тетя Люба, живешь. Жить нужно правильно, с мужиком. А давайте я вас из фоторужья щелкну. Ты посмотри, какая собака. Корейцы ее отмыли, очистили, мы ее спасли, а она нас из фоторужья. Кто там? Открывай, это мои мама и мама приехали. Кабы не было мужчин в городах и селах, не было б ни городов, не было б ни селов, не кружила б малышня возле снежной бабы. Откуда взяться малышне от бабы и от бабы? Откуда взяться малышне от бабы и от бабы? А давай машину здесь припаркуем.
Вы паркуете машину в неположенном месте. А вы вообще кто такая? Вообще-то я гаишник. А где ваши документы? Усы, лапы и вот мои документы. Ну, как обочине. Кабы не было мужчин в госавтоинспекции, можно делать за рулем пилочкой коррекцию. И крушила бы бабьё, глупая по МКАДу. Не может баба научить водить машину бабу. Не может баба научить водить машину бабу. Да, холодно нынче. Да, в такую погоду ни один кореец собаку не станет ни мыть, ни чистить. Так сожрет. Кто там? Это мы, корейцы. Вы нашу собаку не брали? Так, стоп. Вы что опять выпрялись-то? Ну вы же по сценарию у корейцев собаку украли. Ну это все правильно, да. Но мы вас просто попросили в начале музыкалки выйти, спеть, все. Больше выходить не надо. Не понимаете? Так, несите солнышко. Давай лупу. Ой, ладно, идите, готовьтесь. Че это меня сегодня все на огонь, тогда на огонь? А, ну правильно, огня же без воздуха не бывает. Ладно, продолжим. Представьте, что ветер перемен подул с запада, и все люди стали разговаривать зарубежными хитами. I never needed you to be strong. I never needed you for pointing out my wrong. I never needed pain. I never needed strain. People, stop fighting. Engines are crying. We can be better. Love is the answer. I never needed you to be strong. I never needed you for pointing out my wrong. Society is a nightmare to white parents. Who was parents with a child? Who's that parents and who likes parents? People! Фристайла! Рок-то-микрофон. I got to come to flow on and go on, you know. I never need. It's in the synchronize with the analyze of synthesize the session. Let me deal with the question. You carry protection and we are hard. Go on like Philidion, come a chameleon, yeah. I never needed you to be strong. I never need. Дорогие друзья, на самом деле мы самые обыкновенные девчонки, которые очень любят играть в КВН. И закончить свое выступление хотелось бы словами самого главного философа моей жизни, моей мамы. Кобыле 20 лет, а она все хихи да ха-ха. Танцуй, пока молодая.